Доброго ранку! З вами навчання Як ви гадаєте, хто головний на факультеті? Зрозуміло, декан. Тож ми сьогодні познайомимось з деканом економічного факультету Кіровоградського інституту комерції Амірсеїдовою Ларисою Миколаївною. Тож знайомимось? Лариса Миколаївна працює у Кіровоградському інституті комерції з 1998 року викладачем кафедри економіки та фінансів. У 2001 році очолила тільки створену кафедри маркетингу. З 2010 року декан економічного факультету. Навчається в аспірантурі та займається науковою діяльністю. Має багато наукових праць у галузі маркетингу та інвестування. На сегодняшний день обучение в Кировоградском институте коммерции осуществляется на дневном и соочном отделениях по образовательно-квалификационным уровням младший специалист, бакалавр и специалист. Специальности, которые есть в нашем институте, это финансы и кредит, учет и аудит и маркетинг. Студенты, независимо от того, на какой они специальности учатся, они могут выбрать специализацию. У нас в нашем институте существует две специализации: это изучение английского языка и изучение основ педагогики. То есть наши выпускники могут после окончания института еще работать и учителями экономики в школах. Учебный процесс осуществляют высококвалифицированные преподаватели, это и доктора наук, и кандидаты наук, преподаватели, которые проходили стажировки за границей. На сегодняшний момент Министерство образования дало возможность учебным заведениям выбирать вариативную часть самостоятельно. В связи с этим мы можем, изучив рынок труда, предложить нашим студентам те предметы, которые им действительно потом пригодятся в их дальнейшей работе. В марте-апреле этого года в стенах нашего института будет происходить общегородская ярмарка карьеры. Мы рады пригласить всех учащихся экономических учебных заведений на нашу ярмарку карьеры, где вы сможете проявить себя, показать себя со всех сторон, показать свои лучшие качества. Вы сможете встретиться с работодателями, с директорами, представителями предприятий Кировограда, Кировоградской области, получить там место стажировки или трудоустроиться. Сейчас перед молодыми людьми открываются большие возможности в науке и в бизнесе. Поэтому я желаю всем абитуриентам 2011 года взять курс на успех в самом начале обучения и не сбиться с него к завершению. Мы будем рады вас видеть в Кировоградском институте коммерции. Тож, на все добре, ви дивились навчання Комію. А я хочу вам сказати, що це не остання зустріч з економічним факультетом Кіровоградського інституту комерції. А мені залишається вам ще нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у Кіровоградському інституті комерції. <му>